Привет, друзья! Вы на канале Игромурия. В прошлый раз мы сделали сам домик для Лол, и теперь будем обставлять этот дом. Ну и конечно вы помните, что наш домик эксклюзивен, потому что вся мебель в нем из шаров. Сегодня сделаем главное украшение гостиной – камин. Камин в доме – это и тепло, и уют. Камин можно сделать из любого полушария. Вот, например, из разборного. Одну часть вынимаем, и это будет у нас место для огня. Теперь нужно нарисовать кирпичную внутреннюю стенку с огнем и дровами. Для пущей достоверности нам понадобится вот такая свеча и стеклянная дверка, за которой огонь горит безопасно для дома. Стеклянную дверку сделаем из пластмассовой бутылки. Неплохо получается. Но у меня шаров наперечет, поэтому камин для своего домика я сделала из целого полушария, которое не разбирается. Оно уже не будет таким устойчивым, но мы решим с вами эту проблему. Так, чтобы нарисовать внутреннюю стенку камина, ровно обведем полушария. Внутри прорисуем каждый кирпичик, огонь, дрова. И вырежем. Вставим, немного прорезав круг вот здесь, с боков. Для красоты сверху приклеим ручку от шара. Обратите внимание, внизу у нас должны быть две рядом расположенные выступающие внутри шара полоски. На них удобно поставить свечу, и под свечой образуется место для дров. Так, теперь дверцу прозрачную сделаем. Из бутылки полукруглая для этого полушария не подойдет. Вырежу ее из вот такого контейнера для еды. Просто полоска с ножкой. Внизу посередине мы тоже вырежем вот так, чтобы весь шар-камин не стоял на этой дверке. Готово. Ну а чтобы он прочно стоял на полу, я его просто-напросто приклею внизу к полу двусторонним скотчем. Заготовим дрова. Я сделала их из палочки для суш. Тебе уже не терпится, да, кукла? Ну что, попробуем растопить камин? Давай помогу. Горит? Здорово! Скорее закроем дверкой прозрачной. По-моему, очень хорошо получилось. Как настоящий. Все, друзья мои, подписывайтесь скорее на мой канал. Жмите колокольчик. В следующем видео будем продолжать обустраивать гостиную. И сделаем из второго полушария стол и стулья. И диван еще, пожалуй. Пока!